05.06.2017 года в 2 часа 20 минут в дежурную часть Шевченковского отдела полиции поступило сообщение о том, что на жилмассиве Тополь-1 к заявителю проник неизвестный вор, который пытался совершить кражу, в ходе чего он его ударил. Имеется в виду заявитель. Выездом на место происшествия было установлено, что на месте происшествия находится труп мужчины 63 -го года рождения, на которого на лице видно были телесные повреждения. Также были следы крови возле трупа. В ходе оперативных мероприятий было установлено, что накануне произошедшего наш заявитель, потерпевший и еще один мужчина распивали втроем спиртные напитки. Накануне произошедшего, перед тем, как все произошло, распивающий с ними третий мужчина ушел, После чего в течение часа произошло причинение телесных повреждений, которое повлекло смерть потерпевшего. По словам заявителя о том, что именно произошло, он не помнит, так как находился в сильном алкогольном опьянении. Информация по данному факту была сразу же внесена в Единый реестр досудебных расследований. По данному факту открыто уголовное производство по статье 121, часть 2. Причинение тяжких телесных повреждений, повлекших смерть. В настоящее время мужчина, который подозревается в совершении данного преступления, задержан. Ему избрано мера пресечения арест. Он находится на СИЗО. И ему грозит уголовная ответственность в виде лишения свободы от 7 до 10 лет. Выпили. Там ничего не помню. Вызывал. С кем вы выпивали? С пострадавшим. Вначале были втроем, потом мой друг ушел. Ну, после этого случилось то, что случилось. Что я помню, лежал Ваня, а потом девушку полицейскую, которая одевала наручники, говорила, останьте лицом на стене. У меня не было ни мотивов, ни причин как бы вступать в такую ссору с потерпевшим. Не конфликтовал, ранее не ссорились.